Добрый день, дорогие друзья! Это уроки истории с Тамарой Дельман. Сегодня мы продолжаем наш курс по истории Украины, и речь пойдет про казацкую Украину, про конец XVI-XVII века. Спасибо всем тем, благодаря кому мы можем записывать эту лекцию. Нашим спонсорам на YouTube, нашим патронам на Патреоне, тем, кто нас поддерживает на платформе Boosty. Без вас ничего бы не получилось. Если кто-то еще захочет нас поддержать, и вам спасибо огромное. И, как всегда, хочется вас попросить, чтобы вы поставили лайк, сделали репост, не забыли подписаться на наш канал, если еще не подписаны. А если подписаны, проверьте, не забыли ли вы кликнуть на колокольчик, чтобы вам приходили сообщения о новых выпусках. Наша прошлая лекция об истории Украины остановилась на очень важном моменте. 1569 год, когда Литва и Польша заключили знаменитую Люблинскую унию, и было создано новое государство, Речь Посполитая. Ну, понятно, что это очень важно для Литвы и Польши, но не менее важно это для истории Украины. До этого момента земли, входящие в сегодняшнюю Украину, были разделены между двумя государствами. Часть земель входила в состав Великого княжества Литовского, часть в состав Королевства Польского. Эти два государства уже были соединены между собой разными униями, разными договорами, но это объединение было таким очень легким, мягким, скажем так. Фактически Литва и Польша оставались разными государствами. Мы об этом уже говорили в прошлый раз, что судьбы украинских земель там и там в чем-то, конечно, похожи, а в чем-то довольно сильно различались. Различалось культурное влияние, положение православных людей, положение шляхтичей. Ну, не буду повторять то, о чем уже шла речь. А вот с 1569 года разные территории Галицкой Руси, Волынской Руси, Киевские земли и другие, они все оказались объединены. Конечно, различия оставались, и они будут видны еще очень долго. В какой-то мере видны и до сегодняшнего дня. Разнообразие развития здесь было очень большим. Но при этом все-таки было это единое государство Речь Посполитая. Очень интересное государство, очень странное государство, про которое даже не очень понятно, как его определить. В принципе, Речь Посполитая – это перевод латинского выражения, которое означает «общее дело» – «рес публика». Поэтому вроде как получается, что это республика. Ну и действительно, Сейм, парламент, имел там огромную роль. Ну, правда, там был король, так что вроде бы это королевство. Но, правда, королей здесь выбирали. Так что короли какие-то такие странные немножко. Иногда это государство называют конфедерацией. Вот таким легким объединением Польши и Литвы, которые все-таки остаются отдельными государствами. Может быть и так, хотя на это можно и возразить, что все-таки они были довольно тесно связаны. Иногда Речь Посполитую называют содружеством, вот как британское содружество на сегодняшний день. В общем, это, конечно, очень непростое государство, мало на что похожее. Мы знаем, какую огромную роль здесь играло дворянство, шляхетство. Причем мы говорим о XVI-XVII веках, то есть о том времени, когда как раз основная тенденция в Европе – это усиление центральной власти. И в Речи Посполитой все-таки центральная власть никогда не была совсем уж жесткой. И, с одной стороны, это было огромное преимущество этой страны, где были большие права, по крайней мере, участие населения, и можно было участвовать в работе Сейма и маленьких сеймиков, и можно было писать наказы. Это такое, в общем, конечно, школа, ну, не буду говорить демократии, но участие в политической жизни. С другой стороны, мы знаем, что слабость центральной власти во многом и приведет к трагедии Польши в XVIII веке. Но это уже совсем другой разговор. Для нас сегодня интересно положение украинских земель, русских земель, русинских, как их тогда называли, в этом государстве. Речь Посполитая была государством, как я уже сказала, разнообразным, дробным, можно так сказать. Здесь жили люди самых разных культурных традиций. Здесь говорили на разных языках, здесь исповедовали разные религии. И в этом была и сила, и слабость этой страны. Надо понять, о чем вообще мы сегодня говорим. Сегодняшний взгляд, наверное, требует сказать, что украинцами или там
жителями русских земель можно считать тех, кто говорил на украинском языке или там на западно-русском, как его иногда называют, на славянском языке, на русском языке, как тогда говорили, на русинском языке, что достаточно логично, но не стоит придавать слишком большое значение языку как национальному маркеру. Николай Иванович Костомаров, выдающийся историк, большой специалист и по истории России, и по истории Украины, еще в XIX веке много писал о своей родине, Малороссии, и у него было такое наблюдение, что понятие о вере в здешних местах тесно сливалось с понятием о народности. Люди здесь говорили на разных языках, особенно в тех землях, которые уже давно входили в состав Польши, скажем, вот в волынских землях, польский язык преобладал, по крайней мере, для образованной части населения. Польский и латинский воспринимались как главные языки, а вот украинский язык был языком, ну, таким домашним, скажем так. Но разделение проходило совсем не так. В основном, хотя понятно, что это тоже вещь условная, с обитателями вот этой вот Малой Руси, скажем так, ассоциировалось православие. Католичество ассоциировалось с польской идентичностью. Тоже непросто, потому что были украинские магнаты, принимавшие католичество, были поляки, исповедовавшие не католичество, а, например, кальвинизм. И все было очень непросто. Но в обыденном сознании разделение было прежде всего таким. Православные, поляки. И это потом будет очень важно. Но на самом деле, если внимательно присмотреться к Речи Посполитой, то видно, что религиозная мозаика здесь куда более разнообразна, куда более разнородна. Здесь было очень много православных, здесь было очень много католиков. XVI век – это век реформации. В эти земли проникает протестантизм. Здесь было много протестантов, в основном кальвинистов, но и не только кальвинистов. И странным, интересным образом мы увидим сегодня, как на этих землях, скажем, православные в какой-то момент попытались даже объединиться с протестантами в противостоянии католикам. Было и такое. В городах здесь были большие армянские общины, если мы говорим о христианском населении. Здесь были очень большие еврейские общины. Здесь были удивительные направления. Среди казаков было очень развито арианство. Вот я очень хорошо помню, как когда-то в первый раз я об этом прочитала в книжке о Лжедмитрии I. Лжедмитрий бежал из Москвы и некоторое время провел среди запорожских казаков. И как раз есть такая версия, не знаю уж чем подтвержденная, что самой близкой религией ему было арианство. Вот для меня это было полное потрясение, потому что арианство у меня ассоциируется с Византией IV-V веков. Это возникшее тогда учение, объявленное еще в IV веке ересью, которое говорит о том, что Бог Сын не равен, не единосущен Богу Отцу. И вдруг оказывается, что это учение было распространено среди казаков. О казаках и их верованиях сейчас чуть позже. Там тоже все очень непросто. Но во всяком случае здесь были ариане. Здесь была секта социниан. И даже вот само возникновение ее как раз очень хорошо показывает, насколько были перемешаны самые разные культурные, религиозные, там, какие угодно влияния. Наталья Яковенко, замечательный украинский историк, автор очень интересной истории Украины, она пишет о том, кто такие социниане, которых было много в Галиции. Это религиозное течение, распространение которого связано с личностью выдающегося теолога и проповедника, крещенного еврея из Мантуи, Станкара, который по приглашению магната Стадницкого с 1561 по 1570 год был пастором школы и семинарии в Дубицке. Как все это уместить? Крещеный еврей из Италии, которого приглашают в Галицию, который такое свое, в общем, протестантское учение здесь распространяет. Насколько это не соответствует нашему очень примитивному взгляду, когда мы смотрим на любую землю, на любую страну, отделенную от остальных. Вот сколько здесь всего
перекрещивалось. Это огромное разнообразие очень хорошо видно в среде казаков. Казаки в XVII веке будут выступать, воспринимать сами себя и восприниматься другими, как защитники православной веры. Тоже мы уже в прошлый раз говорили о том, что на раннем этапе, как раз, например, среди казаков очень много мусульман. Еще в разных источниках XVI века их очень часто путают с черкесами, потому что казаки из Черкас, а есть еще где-то народ черкесы, и вот часто, особенно иностранцы, считали, что это одно и то же. Есть перечисление, которое принадлежит польскому королю, того, какие народы оказываются среди казаков. И выясняется, что там есть те, кто пришли из Московского царства, и есть молдаване, и есть греки, и есть татары, и есть русины, то есть украинцы, и есть евреи, как ни странно, которых тоже брали. То есть вот все, кто угодно. Понятно, что большинство казаков составляли все-таки, очевидно, выходцы из земель сегодняшней Украины и Беларуси, но там смешение было удивительное. И это тоже, конечно, о многом говорит. Но все-таки, если мы говорим о этих русинских, украинских землях, то, конечно, большинство здесь исповедует православие. В этих землях уже в составе Речи Посполитой все большее значение приобретают православные магнаты, которые здесь, в общем, становятся такими практически местными правителями, хотя и признают, конечно, власть короля. И в конце XVI века огромная роль князей острожских, прежде всего князя Василия Константина Острожского, безусловно, важнейшего правителя здешних мест, при том, что владения его раскинулись в разных частях Украины, Подоле, Галиции, на Волыне. Считается, что ему принадлежало около 300 городов, несколько тысяч сел. То есть это был крупнейший магнат, важнейший правитель. Много у него было, естественно, разных резиденций. В какой-то момент как раз главной своей резиденцией он делает город Острог. Как замечательно написал историк Сергей Плохий, что он начинает превращать Острог в православную Женеву. Вот слово «Женева» возникло здесь не случайно, потому что князь Острожский, хоть и был православным, но заигрывал с кальвинистами. И ему хотелось сделать свою резиденцию таким религиозным и культурным центром здешних мест. Поэтому здесь у него будет огромная ценнейшая библиотека. Здесь будет типография. А типография, типографское дело вообще для всего XVI века невероятно важно. Это возможность распространять свои идеи. И первопечатник Иван Федоров, после того, как ему не удалось закрепиться в Москве, бежит именно сюда. И здесь, как раз в Остроге, он будет печатать много очень важных для князя Острожского текстов. Главным, важнейшим, религиозным, по крайней мере, делом здесь будет печатание Острожской Библии, при том, что князь Константин провел настоящие исследования, он искал тексты, он сравнивал, сопоставлял, он хотел правильный текст Библии напечатать. Это тоже вполне такое, в общем, протестантское действие. Именно протестанты придавали огромное значение чтению Библии, куда большее, чем и православные католики. Но Острожский хочет напечатать Библию как раз православную и другие православные тексты. Здесь будет школа, здесь будет Острожская академия, коллегиум, где будут, очевидно, преподавать 7 свободных искусств на западный манер, но при этом придерживаться греческой и славянской традиции, то есть православных. Это будет удивительный город, такой центр власти, одного из важнейших магнатов, центр культуры, центр образования, центр книгопечатания. И, конечно, вот для здешних земель это будет крайне важно. Князь Константин Острожский был невероятно богатым и невероятно влиятельным человеком. Николай Иванович Костомаров очень смешно пишет, что Константин Острожский платил большую сумму одному каштеляну только за то, что тот 2 раза в год должен был стоять за его креслом во время обеда. Ради своеобразности он держал при дворе своем обжору, который удивлял гостей тем, что съедал невероятное количество пищи за завтраком и обедом. Вот такой типичный, в общем, барин, независимо совершенно
совершенно от его там, национальной религиозной принадлежности. Таких, конечно, в XVI веке в разных местах Европы было много. Но одновременно с этим это человек, который понимает значение образования. Не случайно он оплачивает обучение разных талантливых молодых людей за границей. Не случайно так много очень важных людей для истории Украины пройдут через Острожскую академию, через обучение здесь. Ну и надо сказать, что представители всех религиозных направлений, все религиозные общины, в общем, понимали необходимость этого. Потому что Речь Посполитая в целом, но и украинские земли в частности, были покрыты множеством школ. Были школы иезуитские, которые всегда отличались высочайшим качеством образования, но при этом очень твердо и четко проводили католическую пропаганду. Были школы протестантские, были школы православные. Во всяком случае, это всем было понятно, что образование необходимо. Это была важная очень составляющая развития здешних мест. И вот здесь еще одна очень важная вещь, важная для понимания истории, развития украинских земель. Тут в городах все большую роль приобретают объединения горожан, которые назывались братствами. В основном это были объединения как раз по религиозному признаку. И были православные братства крупные, было большое братство во Львове, было большое очень важное братство в Киеве и в других местах. И это были не просто такие цеха или гильдии средневековые, но это были объединения, которые вели очень большую просветительскую, можно так сказать, работу. Вот обратимся к тому же Костомарову. Братства возникали одно за другим, а где появлялось братство, там появлялось и училище. Братства отправляли лучших молодых людей в западные университеты для высшего образования. С размножением училищ и типографий увеличивалось число пишущих, читающих, думающих о вопросах, касающихся умственной жизни и способных действовать в ее кругу. Но любая попытка показать развитие истории здесь, в Речи Посполитой или, скажем, в украинской ее части, как просто, скажем, там, противостояние православных и католиков, это будет невероятным, огромным упрощением ситуации. Я уже не говорю об этом разнообразии религиозном, о котором сейчас шла речь. Даже внутри православного общества существовало множество разнообразных течений. С одной стороны, существовало, естественно, православное духовенство, которое, как все, в общем, признавали, в XVI веке находилось на низком уровне развития, неграмотное, не слишком образованное, но, естественно, претендовавшее на власть и на влияние. Речь прежде всего идет о высших слоях духовенства, о епископах, которые считали, что православная жизнь должна подчиняться им. Одновременно существуют братства, то есть объединение мирян, объединение прежде всего горожан, хотя здесь произойдет интересная вещь, потому что постепенно, по мере того, как будет усиливаться религиозная борьба, братства часто будут объединяться со шляхетством, и они окажутся таким уже объединением городских мещан и дворян, что было очень нехарактерно для Восточной Европы в целом, даже не только для Речи Посполитой. Но существуют епископы, существует братство, и те, и другие претендуют на то, чтобы решать важнейшие религиозные вопросы. Существуют просто священники. Естественно, епископы исходят из того, что священники должны подчиняться им. Братства хотели бы контролировать своих священников, а вообще-то священники в этот момент подсудны магнатам, крупным землевладельцам. И те совершенно не хотят отказываться от этого своего влияния. Вот такое странное, вроде бы и объединение всех православных, а в то же время борьба за власть разных сил. Странным образом приходит в голову воспоминание о борьбе за инвеституру, о противостоянии, скажем, папской власти и германских императоров за несколько веков до этого, в XI-XII веках. Совсем другая ситуация, все совсем другое. Но это разные силы
светские, религиозные, городские, землевладельческие, которые претендуют на то, чтобы быть здесь главными авторитетами, составлять главную власть. И вот эта вся такая странная разнородная картинка, она бы, ну, вроде бы как вот они бы здесь и варились в таком своем бульоне, в своей питательной среде, если бы не началось совершенно новое движение, которое окажет большое очень воздействие вообще на жизнь Речи Посполитой и, конечно, на жизнь ее украинских подданных и, в общем, оказывает до сегодняшнего дня. В 80-е годы XVI века все чаще будут раздаваться голоса в пользу объединения православной и католической церквей. И, в общем, было много очень резонных доводов в пользу этого. Мы сейчас не будем подробно вникать во все доводы за и против. Понятно, что это очень сложный и богословский вопрос, и политический, конечно, потому что это был вопрос далеко не только о догматах или о верованиях, это был вопрос о власти. Но, во всяком случае, часть иерархов церковных поддерживает, часть магнатов поддерживает. Ну вот тот же самый князь Острожский довольно долго был сторонником унии. Но какой будет эта уния? Кто решит, на каких условиях объединятся православная и католическая церкви? Понятно, что они здесь не могли решать за всю католическую церковь и за всю православную. Поэтому речь шла о православной церкви только вот на территории Речи Посполитой. Хорошо. А кто решит, кто определит условия сохранения или несохранения обрядов, учения, ритуала и многого другого? Но у епископов ответ понятный, что, конечно же, это должны быть они. И, в общем, наверное, это резонная вещь. Но это тоже много говорит об уровне такой вовлеченности людей здесь в общественную жизнь. Городские братства хотят, чтобы они тоже участвовали. Князь Острожский был одним из тех, кто поддерживал унию сначала, но считал, что условием объединения прежде всего должен быть созыв собора православного. Дальше этот собор выработает условия, дальше их можно обсуждать в Риме, потом можно снова обсуждать на соборе. То есть в обсуждении должны участвовать очень широкие слои и духовенства, и мирян. Разумная вещь, если представить себе, о каких важных для верующих переменах идет речь. Король и большинство епископов не хотели совершенно с этим смириться. С этого момента Константин Острожский становится непримиримым врагом унии, и врагов этих будет много, как, впрочем, и сторонников. Но несколько епископов, сторонников унии, все-таки отправляются в Рим. Там заключается соглашение, которое затем будет обсуждаться в Бресте, Берестье, как тогда назывался. Очень тоже характерная вещь, что даже уж сразу, как только начали обсуждать, уже не могли договориться. В одной церкви собрались сторонники сохранения отдельной православной церкви, а в другой церкви собрались сторонники унии. Ну, ясно, что ни о каком соглашении реальном здесь речи быть не могло. Уния была принята, и надо сказать, что условия вообще-то для православной церкви были очень удобные. Предполагалось, что все таинства и все обряды остаются неизменными. Предполагалось, что высшее духовенство будет назначаться только из людей русского и греческого происхождения, то есть из своих православных. Предполагалось, что православные епископы теперь, так же как и католики, будут заседать в Сенате, заниматься государственными делами. Монастыри, храмы и церковные братства должны были находиться под контролем епископов, а не светских людей. Это понятно, что епископы сделали для себя. Дальше запрещалось перекрещивать в католичество людей восточного обряда. Ну, это нарушали, конечно, но в теории предполагалось, что вот православное крещение и католическое, они равны. Разрешались браки между православными католиками. Разрешалось представителям православной церкви, объединившейся, заключившей унию, что они могли содержать школы, семинарии, обучать там греческому и славянскому языкам, основывать свои типографии и так далее и тому подобное. Единственный такой вот резко отрезавший тех, кто принимал унию, момент от общего православного мира заключался в том, что власть константинопольского патриарха
не признавалась больше, а теперь верховная власть была у Папы Римского. То есть, в общем-то, сохранялись в основном все прежние установления, но признавалась власть Папы Римского. Но настолько велика была сила традиции, настолько сильно было отторжение от всего нового, что принять это были готовы далеко не все. Начинается невероятное количество расприй на этой почве. Начинаются столкновения, начинаются взаимные поношения, начинают с обеих сторон рассказывать удивительные вещи. Православные рассказывают о том, как, скажем, вот дети того же князя Острожского, которые перешли в католичество, были прокляты, поэтому они умерли довольно молодыми. А униаты, конечно же, рассказывают о православных, тоже всякие ужасы, о проклятиях, о Божьем наказании. Вот этого полным-полно всего. Потрясающие истории рассказывали после смерти одного из сторонников унии, епископа Кирилла Терлецкого, и говорили, что его душил в погребе дьявол и спрятал тело в пустой бочонок из-под денег, а слуги возили мертвеца по селам, выдавая за живого, чтобы собирать налог. Потом бросили труп в болото, и там ему вороны глаза выклевали, пока, наконец, крестьяне не вытащили тело из грязи и не закопали. И вот какие-то подобные вещи рассказываются со всех сторон. Дело обостряется еще тем, что это как раз конец XVI века, когда католическая церковь проводит реформу календаря, вводится григорианский календарь по имени римского папы, который проводил эту реформу. И католические страны принимают новый календарь, а протестантские, православные примут намного позже. И в результате вот как раз здесь, на этих русинских, украинских землях, где рядом оказываются, с одной стороны, православные, а с другой стороны, католики, ну или униаты, которых православные считают тоже католиками, хотя это, конечно, не совсем так. Получается, что календарь расходится. И мы знаем, как, например, во Львове сторонники католичества не позволяли праздновать Рождество по православному календарю, как глумились над теми, кто отмечает праздники в неправильные даты. И это тоже был еще один повод для раздора. Ну и подчас это доходило до кровопролития, когда на одного из иерархов, ярого и яркого сторонника унии, напал человек с саблей, и он защитился только тем, что загородился рукой, но лишился 2 пальцев поэтому. А в Киеве уже в начале XVII века одного из сторонников унии утопили, до другого набросились в Витебске и убили. То есть там страсти кипели со всех сторон. В этой ситуации происходит очень интересная вещь, когда возрастает, во-первых, роль Киева как центра православного духовенства, православных монастырей, православных соборов. И начинает возрастать роль казаков как тех, кто поддерживает православие. Наталья Яковенко, так может быть, очень торжественно, но не случайно так торжественно пишет в своей книге. Признание за Киево-Печерским монастырем права неподчинения униатскому митрополиту, добытое, хорошее слово, добытое на сейме 1603 года, стало своеобразным звонком к пробуждению Киева. А в Киеве такое было сильное очень православное братство, очень энергичное. Именно с этого момента начинается триумфальное для священной столицы Руси Киевское столетие, время высокого подъема киевской учености, которая косвенно и даже вопреки умеренным жизненным позициям ее лидеров привела к радикальным переменам в судьбе всего русского сообщества. И в этих переменах, конечно, огромна будет роль казаков. Казаков, которые определят, ну не буду говорить все, но очень многое в истории Украины XVII века. Казаков, которые существовали в низовьях Днепра, в диком поле между освоенными землями, скажем, там в районе Киева и дальше, вот такими пустыми практически землями до Крыма. Здесь эти вольные люди существовали уже давно. Как мы уже говорили, сюда приходили люди из самых разных мест, разных народов. Все они здесь объединялись, ну, в основном воевали.
хотя были казаки, занимавшиеся торговлей, и ремеслами, хотя вот эта вот разница между, так сказать, спокойными казаками и буйными была очень-очень слабенькая и далеко не всегда просматривалась. Казаки, конечно, окружены мифологией. Есть мифология позитивная, есть негативная. Есть образ прекрасных, вольных, свободных, сильных казаков, очень романтизированных, конечно, в XIX веке. А есть образ жутких, страшных садистов и убийц, тоже зафиксированный в культуре, ну, скажем, того же XIX века. Оба этих образа в какой-то мере основаны на исторической достоверности, а в какой-то, конечно, придуманные, апоэтизированные или демонизированные, такие фантастические. Наверное, один из самых знаменитых образов запорожского казачества – это картина Репина «Запорожцы». Они же, запорожцы, пишут письмо турецкому султану. Здесь, правда, изображена ситуация, якобы существовавшая уже в конце XVII века. Но в данном случае это не важно, конечно же. Репин, который сам родился в Харьковской губернии и чувствовал свою очень большую близость к Малороссии, его все это очень интересовало. Когда он пишет этих развеселых казаков, где каждое лицо – это характер, очень яркий. Там очень характерная вещь, что лица очень разные. И есть даже так выглядящие очень по-восточному. А есть такие совершенно славянские. Но не это главное. Для Репина, конечно, важна вот эта вот стихия свободы. Это то, что его привлекает. Репин писал Лескову: «Наше Запорожье меня восхищает этой свободой, этим подъемом рыцарского духа. Удалые силы русского народа отреклись от житейских благ и основали равноправное братство на защиту лучших своих принципов веры православной и личности человеческой». Теперь это покажется устарелыми словами. Но тогда, в то время, когда целыми тысячами славяне уводились в рабство сильными мусульманами, когда была поругана религия, честь и свобода, это была страшная, животрепещущая идея. И вот эта горсть удальцов, конечно, даровитейших людей своего времени, благодаря этому духу разума, это интеллигенция своего времени, они большей частью получали образование, усиливается до того, что не только защищает Европу от восточных хищников, но грозно даже их сильной тогда цивилизации и от души хохочет над их восточным высокомерием. Ну, скажем прямо, что здесь очень много такого умственного конструирования, вроде вот этой защиты европейской цивилизации, потому что казаки были очень во многом близки с крымскими татарами, и с подданными турецкого султана, и воевали с ними, и объединялись, разное бывало. Что касается высокого интеллектуального уровня, среди вождей казаков действительно бывали люди очень образованные, в то же время было множество людей вообще неграмотных. Но вот для Репина важна эта вольная стихия. Другой, наверное, образ тоже, который с детства как-то связывается с казаками, это Тарас Бульба Гоголя. Не могу сказать, что я такая поклонница этой повести. Мне она кажется полной довольно фальшивого романтизма, при всей моей любви к Николаю Васильевичу. Но сейчас для нас интересно то, вот как он описывает запорожцев и Запорожскую сечь. Ну, для Гоголя тоже запорожские казаки, конечно, защитники веры, конечно же, рыцари, такие вот larger than life, обладающие огромной силой, мощью и физической, и духовной. Уж что он только им не приписывает. Это было точно необыкновенное явление русской силы. Ну, я сразу хочу сказать, и Репин, и Гоголь, когда пишут русское, они, конечно, различали Малороссию и Великороссию. И здесь они имели в виду, наверное, прежде всего православную. Его вышибло из народной груди огниво бед. Вместо прежних уделов, мелких городков, наполненных псарями и ловчими, вместо враждующих и торгующих городами мелких князей, возникли грозные селения, курени и околицы, связанные общей опасностью и ненавистью,
против нехристианских хищников. Дальше идет такое длинное описание мощи и разнообразных занятий казаков, среди которых, конечно, главное – это война. Как только призывали на войну, пахарь ломал свой плуг, бровары и пивовары кидали свои катки и разбивали бочки, ремесленник и торгаш посылал к черту и ремесло, и лавку, бил горшки в доме, и все, что ни было, садилось на коня. Словом, русский характер получил здесь могучий, широкий размах, крепкую наружность. В том же XIX веке, уже, правда, ближе к концу, невероятно знаменитая популярная книга, роман Генрика Сенкевича «Огнем и мечом», написанный, конечно, с польской стороны. И там казаки показаны такой жуткой, страшной толпой кровопийц, почти в буквальном смысле. Там несколько раз повторяется ситуация, когда казаки руками разрывают на части тех, кого не хотят убить, когда кровь течет потоками, когда они творят дела невероятной жестокости. Здесь тоже все очень сильно романтизировано, но в другую сторону. Вот этой вот такой кошмарной, страшной злобы. Этого было много. Я не уверена, что все было настолько жутко и вот именно так, как описывал Сенкевич, но здесь тоже, конечно, казакам приписывается невероятная сила, но только сила, направленная на разрушение. И, конечно же, все, вот как бы не относиться к казакам, все отмечали прежде всего их любовь к вольности, к свободам, за что казаки действительно боролись, не жалея сил. Не совсем понятно, с какого момента казакам начали даровать вольности. Наиболее распространенная была версия, что первым дал права особые казацким отрядам король Стефан Баторий, правивший Польшей во второй половине XVI века, что вот он предоставил им разные права, разрешил выбирать гетмана, подарил им регалии властные. Стефан Баторий, как считается, первый пожаловал казакам город Чигирин, который в течение 100 лет будет такой столицей казацкой, и Трахтимировский монастырь, в общем, ставший тоже таким запорожским монастырем. Именно сюда приезжала вся старшина казацкая, здесь хранились регалии гетманские и много всего другого. Казаки действительно пользовались большими правами, они выбирали гетмана своего, у них существовало самоуправление, но дальше в течение многих десятилетий ситуация, она очень сильно менялась в разное время, но, в общем, можно свести к некой одной схеме. Речь Посполитая нуждалась в казаках. Они были нужны для войны. Казаки были прекрасным войском. Мало того, есть такая важная деталь. Казаки в основном сражались пешими. Как раз в это время, к концу XVI века, все больше распространяется огнестрельное оружие, а это оружие прежде всего пехоты. И, соответственно, растет значение пехоты. Гордая польская шляхта, естественно, сражается на конях. Естественно, сражается холодным оружием прежде всего. Это тоже ситуация характерная для дворянства разных стран в это время, от Японии до Франции. Дворяне считают своим благородным оружием шпагу, меч, саблю, во всяком случае, вот то, чем можно сражаться после того, как тебя много лет учили фехтовать. Что это такое? Стреляешь, пуля дура, как известно, да? Любой может выстрелить. Мы понимаем, что это не совсем так, но образ такой. А огнестрельное оружие значит все больше. И отсюда рост значения казацкого войска. При том, что крымские татары, одни из главных врагов Речи Посполитой в это время, воевали в основном конными. Поэтому роль казаков для защиты от нападений крымских татар была очень важна. И не только. Речь Посполитая в конце XVI, в XVII веке очень сильное, богатое, могучее государство с высокой культурой, с сильной армией. Но его окружают тоже очень такие усиливающиеся, укрепляющиеся государства. Прежде всего, это Московское царство и это Швеция. Это страны, которые тоже претендуют на власть, на влияние, на земли в Восточной Европе, в Северной Европе. Речь Посполитая будет воевать почти весь XVII век. Конец XVI, XVII век. И казаки будут все время нужны. И вот отсюда такое двойственное отношение. Они нужны, чтобы защищать южную границу от татар.
Они нужны, чтобы идти очередной войной на Московское царство или на Швецию. А значит, надо идти им на уступки, надо давать им льготы, надо позволять им самоуправление, надо увеличивать количество реестра. А реестр – это список тех казаков, которых государство признает казаками. Здесь точно так же, как из Московского царства бежали на Дон, сюда тоже бежали от усиливающегося государства, от гнета помещиков, те, кто хотели жить свободно. И поэтому, значит, вроде бы они нужны, но а так что, все туда убегут? Надо ограничивать их количество. Казаки хотят, чтобы их было больше. Казаки хотят, кстати, жалования. И им все время увеличивают жалования, но не хватает денег, чтобы выплачивать. И это тоже проблема. И главное, конечно, проблема заключается в том, от казаков пользы очень много. Но очень много и вреда, прежде всего потому, что они малоуправляемы. История Речи Посполитой, история запорожского казачества знает много выступлений и в XVI веке, но я уж не говорю про XVII, много бунтов казацких. Но даже пока не говоря об этих восстаниях, казаки любили отправляться воевать против действительно и крымского хана, и против османского султана. У казаков были их лодки, ну и практически корабли, скажем так, которых они в какой-то момент просто контролировали Черное море. Они доходили до Стамбула, они пиратствовали, они воевали беспрерывно. И это далеко не всегда совпадало с потребностями Речи Посполитой. Потому что стоило дипломатам долго после переговоров, сложных уступок заключить мир с османами или с крымским ханом. А тут очередной казацкий атаман ведет свой отряд на Бахчисарай, там грабят крымские города. Естественно, соглашение разваливается. И поэтому вот тут получались такие отношения, что с одной стороны они нужны, а с другой стороны, вот как сделать так, чтобы они воевали только тогда, когда им велят. Вот это никак не получалось. Наталья Яковенко очень четко это сформулировала. Казацкая героика слишком дорого обходилась казне и мирному населению, потому что ответом на каждую морскую или сухопутную экспедицию запорожцев становился очередной татарский набег. А это значит разоренные города и села, а это значит сотни людей, которых забрали в рабство. И вот это создавало такое постоянное напряжение. А что касается многочисленных казацких восстаний, о них тоже писали очень по-разному. Конечно, скажем, там польская традиция, да не только польская, российская тоже, очень часто воспринимала казаков просто как грабителей. Это один вариант. Противостоит этому совсем другой взгляд. Это люди поднимались на защиту своих прав, а может быть и на защиту крестьян. Хотя отношения между казаками и крестьянами всегда непростые. В общем, это те, кто борются за свободу. Есть третий вариант. Это те, кто борются за национальную свободу, за украинскую вольность, за права и так далее. Если говорить о первых ранних казацких восстаниях, в конце XVI века, то все совсем непросто. Одно из первых крупных восстаний, которое возглавил Кшиштоф Косинский, уже одно имя вызывает вопрос о том, какой он был религиозной принадлежности. Совершенно непонятно. Ясно, что вот в его войске были все. Были православные, были католики, были униаты, были евреи, были мусульмане, кто угодно. А подавлял его восстание князь Острожский со своим православным войском. И вот за что боролся Косинский? Совершенно непонятно. Выдающийся украинский историк Михаил Грушевский писал об этом. Восстание Косинского изначально было ничем иным, как столкновением между казацким вождем, может быть, даже не украинцем и не православным, и опорой православной и украинской идентичности того времени Константином Острожским. Это столкновение было спровоцировано жадностью управляющих в Белой церкви, служивших сыну Острожского, князю Янушу Острожскому. Другой, не менее, может быть, яркий пример – это восстание Северина Наливайка. Наливайка служил князю Острожскому, участвовал в подавлении восстания Косинского, потом через какое-то время поднял собственное восстание. Здесь
наверное, вот социальная основа этого восстания просматривается лучше. Там есть разные упоминания современников о том, что вокруг Наливайка собирались все низы казацкие. То есть, очевидно, здесь вот было что-то такое. Но при этом в какой-то момент его тоже начали описывать как борца за свободу, за освободителя крестьян, за освободителя Украины. Эта традиция в русской культуре, конечно, очень хорошо представлена знаменитым произведением Кондратия Федоровича Рылеева, одного из вождей декабристского восстания. Рылеев вообще был заворожен совершенно малороссийской историей, тоже вот этой вольностью казацкой, запорожцами. И он начал писать поэму о Наливайко, в которой он изображен, ну, во-первых, таким рыцарем без страха и упрека, жертвующим собой ради свободы отчизны. Понятно, что Рылееву, который тоже отдаст свою жизнь ради свободы, Рылееву эта идея была очень близка. И вот, как он описывает переживания Наливайко. «Все веселятся, все ликуют, весне цветущий каждый рад, поляк, еврей и униат беспечно, буйственно пируют, все радостью оживлены, одни украинцы тоскуют, им не в праздник пир весны. Что за веселье без свободы, что за весна, весна рабов, им чужды все красы природы, в душах их вечный мрак гробов. Печали облака не сходят с их истомленного лица, на души их, на их сердца все новую тоску наводят. Лазурь небес, цветы полей для угнетенных неотрадны, рабы и сумрачные и хладны, питая грусть в душе своей, глядят уныло на детей, все радости для них противны, и песни дев их заунывны, как заунывен звук цепей». Наливайко готов пожертвовать собой ради свободы Украины. Он поднимает восстание и погибает. Тут сложный вопрос, насколько это все соотносится с историческим Северином Наливайко. Во всяком случае, например, есть очень большое подозрение, что его люди так энергично разрушали, поджигали, грабили поместья, принадлежавшие униатским помещикам, не потому что они хотели там чьей-то независимости, а потому что их натравливал на них все тот же князь Острожский. После того, как король отказался собрать собор для обсуждения унии, князь Острожский стал ее заклятым врагом. И, соответственно, все униаты были его враги. То есть вот эти вот первые восстания, они не так просты, как хотелось бы романтикам, скажем, XIX века. Дальше происходит следующее. В течение нескольких десятилетий, начала XVII века, запорожские казаки становятся, во-первых, все более многочисленными, все более организованными. Гетман Петро Сагайдачный, который очень усилил дисциплину в войске, в частности, запретил пьянство во время походов военных и казнил за это, что было очень существенно. Казаки начинают ощущать свое влияние. У них нет четкого представление, что вот это наши враги, это наши друзья. Они очень много воюют против крымского хана и против османского султана. Это как бы само собой разумеется. Французский историк еще в XVII веке писал: «Само имя казаков наводит страх и ужас на Константинополь, на Стамбул. По городу часто проносятся слухи, что они появились опять, чтобы предать все огню и мечу». Это совершенно не противоречило тому, что, конечно, они могли объединиться, прежде всего, с крымским ханом. Они могли пойти вместе в поход. Они понимали свою такую близость, вот как крымские татары все время живут войной, так и казаки живут войной. Это было для них существенно. Они чувствуют свою близость к жителям Московского царства, потому что все-таки в это время уже все больше казаков православных. Но это совершенно не противоречит тому, что они воюют против Московского царства, что они поддерживают Лжедмитрия, потом вмешиваются в смуту, потом вместе с польским войском приходят воевать на Москву. И нормальным поведением и для вождя какого-нибудь отдельного казачьего отряда, и для гетмана могло быть, скажем, начать переговоры с московским царем. Можно было пойти на службу туда. Потом можно было вернуться и с польским королем идти воевать против своих прежних работодателей. Точно так же, как казаки очень часто отправлялись в Европу, где их принимали с большой радостью, они были прекрасные воины,
Множество казаков, например, участвуют в 30-летней войне. То есть они воюют всюду, где они нужны. Они приобретают опыт, они приобретают организацию все лучшую. Они такая большая сила. Тем временем на украинских землях все больше возрастает напряжение. И это не случайно. То есть, с одной стороны, это очень легко рассказать просто, грубо говоря, а тем временем польские паны все больше угнетают украинцев. И в чем это будет верно? Но надо понять такую вещь. Здесь происходят явления, в общем, тоже похожие на то, что происходило везде. В Московском царстве, в Швеции, во Франции, всюду со своей спецификой. Усиливается государство. И значит, усиливается государственное давление на общество, на разные его слои. Вот как Ключевский сказал применительно к Московскому царству, знаменитая фраза «государство пухло, народ херел». Речи Посполитой государственное давление, наверное, не так сильно, как, скажем, в Московском царстве, но оно есть все равно. Это проявляется не просто в том, что там, понятно, налоги собирают, власть государственная пытается как-то ограничивать казаков. Это одно. Одновременно с этим достаточно большое количество дворянства, шляхетства хочет получать земли, получать от государства. И в частности, государство дает возможность им двигаться в украинские земли, они получают здесь поместья. И оказывается такая странная ситуация. В течение предыдущих, скажем, полувека, а может быть и больше, жители украинских городов и освоенных территорий, таких как, скажем, вокруг Киева или вокруг Братслава, они двигались на юг, они осваивали это дикое поле, они здесь сражались с крымскими татарами, они отвоевывали себе земли, они получали себе здесь места для жизни. Теперь появляются польские помещики, в основном польские, хотя на самом деле здесь были разные помещики. Здесь были православные, здесь были католики, здесь были униаты, но воспринималось это прежде всего как движение польских помещиков, которые вдруг получают земли, где раньше жили вольные крестьяне. А теперь оказалось, что король отдал эти земли тому или иному магнату, который, соответственно, хочет, чтобы на него работали, хочет, чтобы ему подчинялись, не хочет, чтобы крестьяне убегали и начинали казаковать. То есть такой магнат ограничивает свободу своих подданных, которые те уже здесь привыкли. Здесь существует то, что еще с легкой руки американского знаменитого историка Тернера в XIX веке еще было названо фронтиром. Вот такая неопределенная еще граница, около которой живут вольные люди, которые привыкли защищать сами себя, которые привыкли быть своими хозяевами. Вдруг оказывается, что над ними государство хочет быть хозяином, помещики хотят быть хозяевами. К этому присоединяется другая вещь. Далеко не все польские магнаты, владевшие землями украинскими, приезжали сюда сами жить. Конечно, были и те, что сами жили. А были те, у кого были владения в разных местах, и они могли сдавать в аренду свои земли, чтобы управляющий занимался хозяйством, им присылал какие-то деньги. Естественно, эта ситуация всегда чревата проблемами. Управляющий всегда будет стараться побольше получить себе, ясно, чтобы пану какую-то часть отправить условленную, а побольше оставить себе. Таких управляющих обычно ненавидят куда больше, чем хозяев. В основном эту роль арендаторов, которые драли 3 шкуры с местных жителей, выполняли евреи. Сам пан не хотел вникать в столь неблагородные дела, как сбор денег, распределение барщины. Поручал это евреям-арендаторам. И сложилась такая интересная вещь, что например, в самой Запорожской Сечи особых проблем с антисемитизмом поначалу-то не было. Брали евреев в казаки, ради бога, так же, как могли татарина взять в казаки. А в земледельческих районах, там, где евреи это были прежде всего те, кто непосредственно лишали местных жителей свободы, и возникают противоречия между теми, кто осваивал, отвоевывал, обрабатывал земли юга, скажем, юга нынешней Украины, и теми, кто приходит сюда, чтобы их подчинить, чтобы получать от них доход.
И на это накладываются противоречия между православными и униатами, православными и католиками, православными и евреями. И здесь множество тоже разных сил. Здесь есть местное крестьянство, здесь есть богатые горожане, здесь есть казаки, есть польская шляхта. То есть здесь сложный очень состав, с одной стороны, вроде бы живущий более-менее мирно, но постоянно в каких-то конфликтах, то мелких, то более сильных. Каждая из этих сил убеждена в своей важности. Казаки, естественно, считают себя героями, саблей, добывающими свои права и защищающие их. Очень любят всюду писать о страшном угнетении крестьян, и сразу представляются себе такие чуть ли не умирающие с голоду несчастные крестьяне, которые там уже еле ноги таскают. Вот потрясающие совершенно сведения, тоже в книге у Натальи Яковенко я обнаружила, о том, как в 1587 году на юге Житомирщины ограблено было 20 крестьян. И эти крестьяне составили списки и там подали куда-то властям того, что у них украли. У одного крестьянина украдено 10 коп денег. Копы – это как бы под единица измерения. Рабочий конь стоил 5-6 коп. То есть у него денег на 2 коня. 2 свитки из лондонского тонкого сукна с 24 серебряными пуговицами за 8 коп, то есть тоже за там, 1,5 коня, 6 узорчатых плахт, 100 локтей тонкого полотна, 6 женских сорочек из тонкого полотна, 4 мужских сорочки, лисья шапка, покрытая лондонским сукном, колчан с луком и 30 стрел. То есть вот это один крестьянин. Это не все, что у него было, это только то, что у него отняли. Ну, понятно, что не все были такими, но, во всяком случае, ясно, что это хозяева. Это люди, которые не хотят просто так отдавать свое. А им противостоит гордая тоже польская шляхта. В Польше права шляхтичей были огромны. Шляхтич считает себя равным, может быть, королю в какой-то мере. Любой из них может наложить вето на любое решение Сейма. Они принимают участие в выборах короля. Эти силы сталкиваются в таком сложном клубке противоречий. Каждая, естественно, считает себя главной. Вот в какой-то момент Костомаров приводит такую очень интересную цитату, когда на одном из сеймов казаки в очередной раз требуют уничтожения унии, предоставления прав православной церкви, прав запорожскому войску, и такое, значит, торжественное обращение к сейму привозят. На что шляхта, паны, заседавшие на сейме, говорят, они называют себя членами тела Речи Посполитой, но они такие члены, как ногти и волосы, которые обрезывают. То есть вообще отрезать их и выкинуть. Но выкинуть казаков у них не получалось, потому что они были очень нужны. Иногда приходилось какие-то очередные выступления казаков подавлять силами других казаков. То есть, скажем, восстает Запорожская сечь, а реестровых казаков из других воеводств набирают, потому что нет других сил, которые бы с ними сражались. А это получается очень плохо. Как сказал один из польских военачальников, что воевать против казаков с помощью казаков – это все равно, что пахать с помощью волков. Вот примерно так у них и получалось. Тут мы снова возвращаемся к религиозным проблемам. После того, как в 1596 году была принята Брестская уния, польский король Сигизмунд всеми силами унию поддерживал. В конце концов сложилась такая ситуация, что почти не осталось православных иерархов. Ну, просто новых уже православных, там, скажем, епископов не поставляли, а король хотел, чтобы все православные, ну, пусть они остаются православными, но пусть они признают унию с римской церковью. А этого никак не происходило. Вот там, значит, на кого-то напали, какого-то епископа убили, князь Острожский мутит воду, еще что-то, еще что-то. Уже в первые десятилетия XVII века получалось, что с одной стороны, вроде бы как, есть православные братства, есть православные священники, есть множество людей, исповедующих православие. Но церковной иерархии нет. Возникла опасность, что церковь будет совершенно маргинализирована. В 1620 году патриарх Феофан проезжал через земли Речи Посполитой. Он ехал в Москву, потом он возвращался обратно. И ему на украинских землях был устроен роскошный прием, прежде всего казаками,
которые встретили его, и как такой почетный эскорт они его сопровождали, хотя вот в какой момент этот почетный караул превратился, в общем, просто в караул, тут сложно сказать. Но они его не хотели отпускать. Патриарх вообще не хотел ссориться с польским королем, он хотел скорее уехать. А его чествовали, его принимали, ему кланялись, все очень хорошо, но его не отпускали. И дальше его привозят в Киев, и его умоляют поставить из православных священников несколько епископов православных и митрополита. Он вообще этого не хотел. Он понимал, что он ввязывается в какую-то политическую распрю, которая была ему совершенно не нужна. И казаки в 1620 году сообщают патриарху следующее, что если ты не поставишь нам митрополита и епископов, нам, русской нации, то значит, ты не патриарх, и не добрый пастырь, и не викарий Христов. Тем более, что ты обнаружил нас затравленными, лишенными пастырей. И дальше такое замечательное добавление, что вот, мол, нас настолько здесь затравили и загнали в угол, что мы опасаемся, что найдутся какие-то злобные звери, которые убьют тебя во время твоего путешествия. То есть они, в общем, ему впрямую угрожают. То есть они говорят, что они опасаются, что вот не будет ли среди нас таких вот зверей ужасных. А почему мы такие звери? Потому что у нас нет священников, у нас нет епископов. Ну и надо сказать, что вот эти доводы подействовали на патриарха. Он решил жалиться над этими несчастными людьми, и он нескольких священников сделал епископами, сделал митрополита, что вызвало скандал. И эту всю православную иерархию еще довольно долго не признавала королевская власть, потом в конце концов признала. Но вот с этого момента несколько произошло изменений. Во-первых, все-таки вот возродилась эта иерархия православного духовенства, что будет очень важно и для развития Киева, и для развития украинской православной идентичности. А с другой стороны, резко выросло значение казаков как защитников веры. При том, что, вот еще раз говорю, воевать против православного Московского царства им ничего не мешало. Но они теперь начинают осознавать себя как православное войско. И это тоже будет очень важно для последующих событий. Опять все непросто. Эти защитники православной веры, например, находятся в очень сложных отношениях с одним из самых выдающихся православных иерархов и просветителей того времени, с Петром Могилой. Петр Могила был, конечно, выдающимся совершенно человеком. Он происходил из семьи молдавских господарей, то есть православных правителей Молдавии, которые были вассалами османского султана. Часть его предков происходила оттуда, часть была связана с русинскими, украинскими землями. Он был аристократ, он был прекрасно образованный человек. Он был человек, пользовавшийся огромным уважением. При этом похоже на то, что его убедили стать архимандритом в Киеве даже до того, как он принял монашеский сан, хотя потом он его примет. То есть в тот момент все было вот так вот перепутано. Но главное, что сделал Петр Могила, он создал, сначала это называлось училище, коллегиум, то, что потом, намного позже, будет называться Киево-Могилянской академией, ну, как это называется и сегодня. Петр Могила был выдающимся просветителем, и им была создана совершенно замечательная школа. Сложилась такая немножечко странная ситуация, потому что была уже школа в Киеве, созданная Киевским братством, которая была, ну, скажем, такой куда более традиционной, куда более православной. А Петр Могила, человек, который учился на Западе, который бывал в разных западных университетах, он был склонен к объединению православного учения и западного образования. И его школа была такой, скажем, вот греко-латинской. То есть там изучали греческий, там изучали славянский язык, и там изучали латинский язык, и там изучали западные науки, что вызывало шок. И даже после того, как произошло, в конце концов, объединение двух этих школ, школы, созданной братством, и школы, созданной Могилой, было четко сказано о том, что это православная школа. Но вся структура, вся организация, учебный план очень сильно напоминали иезуитские коллегиумы. И это у многих противников западного влияния вызывало такой страх
и опасения. Ну, точно так же, как в это же время и в Московском царстве тоже все идущее с Запада будет казаться латинской какой-то ересью. Замечательные вещи писали про Могилу и учителей, которые преподавали в его училище, их противники. «Западные схизмы упившиеся, ко римлянам уклонятся». Там до того доходило, что Сильвестр Косов писал: профессора, ложась спать, не были уверены в том, что ночью ими не начинят желудки днепровских осетров. И вот казаки, которые понимали, что Могила, конечно, выдающийся человек, они очень сложно к нему относились, с большим-большим подозрением. Вот это латинство им совсем не нравилось. С Петром Могилой вообще связаны такой тоже возможный какой-то потерянный вариант развития. Он явно поднимает значение Киева не просто как православного центра, а он все время апеллирует к древности Киевской Руси. Не случайно при нем реставрируется, скажем, София Киевская. Но при этом, что характерно, если ты реставрируешь Софию Киевскую, тебе надо было бы вспомнить Ярослава Мудрого, ее построившего. А он все время апеллирует к Владимиру Святому, основоположнику власти в Киеве. Вот это для него один из самых важных людей. Об этом много пишут, в это время говорят. То есть ощущение иногда создается, что Петр Могила, ну, может быть, с его аристократическим происхождением, с его властностью, что он как-то начинает выстраивать свой образ не просто как духовного руководителя или там просветителя, а в общем как правителя. И если бы он не умер довольно рано, то непонятно, как бы дальше его политическая карьера сложилась. Но этого не произошло. Но во всяком случае хорошо видна такая вещь, как тоже очень тонко заметил Сергей Плохий, что казакам нужна была такая православная вера, которая была бы абсолютно непримиримо настроена по отношению к польской вере. Такая вера обосновывала возможность выступления против Польши. Она давала им как бы право бунтовать. Поэтому, не говоря уж о католиках, которые были для них смертельными врагами, они не признавали униатов в большинстве своем. И даже вот эта вот латинская ученость Петра Могилы и та вызывала у них опасения. Казаки все больше вступают в противостояние с королевской властью, но и власть не желает с этим мириться. К середине 30-х годов, после целой череды кровавых восстаний, кровавых подавлений этих восстаний, ситуация становится очень такой взрывоопасной. За несколько месяцев, с марта по июль 1635 года, на Днепре была выстроена крепость Кодак, которая должна была контролировать передвижение казаков, не давать им спускаться на лодках по Днепру и идти воевать с Крымским ханством или там с османским султаном, когда король этого не хочет. Но очень характерно, что в июле закончилось строительство, уже в августе казацкий атаман Иван Сулима, предок, кстати говоря, князя Кропоткина, одного из столпов анархизма. Так вот, значит, уже в августе Иван Сулима пришел со своим отрядом, перерезал весь гарнизон, который был в этой крепости, а крепость разрушил. То есть вот прямо все горит абсолютно. И дальше начинается война, подавляется восстание Сулимы, будет очередной атаман, который будет казнен жестоко. Войско будет разбито. Коронный гетман Конецпольский, глядя на поле после битвы, усеянное телами и казаков, и польских солдат, сказал: вот и уния, Русь рядом с Польшей лежит. Действительно, уже как-то на унию это совсем было не похоже. Ну и вот к 1638 году было ощущение, что казаки повержены. Сейм принимает ордонанс, то есть правила существования казаков. Количество реестровых казаков уменьшено. Выборный гетман казацкий упразднен. Теперь король назначает. Ну, там были и другие выборные должности, значит, король назначает. Государство. Отстроена была Кодацкая крепость, и там должен был находиться отряд солдатский. Причем те казаки, которые не попали в реестр, должны были вернуться к крестьянской жизни. Можно себе представить, как их это порадовало. И даже в самой Запорожской Сечи разместили отряд реестровых казаков, то есть вроде бы как бы признанных государством, которые должны были следить за порядком. Но так как было ясно,
что на них полагаться слишком нельзя, что они тоже могут здесь почуять эту вольность запорожскую, то поэтому этот отряд все время менялся, чтобы, значит, вот не разложились. И казалось, что наступило затишье. И действительно, в течение 10 лет, с 1938 по 1948 год, восстаний нет. Все довольно спокойно. Такой вот золотой мир существует в стране. Сразу все стало очень тихо и спокойно. Это во многом еще было обеспечено тем, что вот эти 10 лет был редкий случай в истории Польши, когда Польша ни с кем не воевала. С Московским царством была Смоленская война в 1932-1933 годах. Все закончено. Со шведами в этот момент не воюют. В общем, со всеми мир. А значит, казаки не очень нужны. Значит, не надо с ними заигрывать. Значит, можно держать их в подчинении. Казаки вроде бы терпят сложившуюся ситуацию. Кто-то спокойно живет, занимается там ремеслами, торговлей. Кто-то уезжает на службу в Московское царство, кто-то уезжает на службу в Европу. 30-летняя война еще идет. Вроде бы все тихо, но противоречия никуда не делись. И когда в 1648 году Богдан Зиновий Хмельницкий, уже не молодой человек, уже участвовавший во многих походах, бывавший в молодости в плену в Турции, человек, сделавший такую небольшую карьеру внутри казацкого войска, пользовавшийся уважением, но ничем особым не прославленный, он переживает личную обиду, когда Даниил Чаплинский, подстароста, но человек, занимавший достаточно большой пост в Чигирине, вроде бы как отнял у Хмельницкого хутор его. Дальше говорилось, что люди Чаплинского избили сына Хмельницкого, и молодой человек умер от побоев. Вот эта часть истории вызывает вопросы. И похитили воспитанницу жены Хмельницкого. Но, судя по всему, к этой воспитаннице Хмельницкий испытывал куда более нежные чувства, чем ему полагалось, потому что, очевидно, потом она будет его возлюбленной женой практически. И увез эту Матрёну к себе Чаплинский. Хмельницкому были нанесены личные обиды. И он сначала вообще выступает как бы с требованием наказать его обидчика. Но почему-то с невероятной скоростью за эти требования, касающиеся лично Хмельницкого, но, может быть, там и его друзей, во-первых, поднимается огромное количество казаков. То есть выясняется, что казаки совершенно не смирились с тем, что их лишили выборности должностей, ограничили реестр, не дают им воевать так, как они хотят, и с тем, с кем они хотят. Значит, поднимаются казаки. А дальше оказывается, что есть еще более широкий круг, потому что сюда, к этому войску, начинают присоединяться люди, уже совершенно не являвшиеся казаками, крестьяне, горожане. То есть поднимается такое огромное, уже очень разнородное, очень странное войско. О Хмельницком, как и вообще о этом казацком движении, говорились и говорятся самые разные вещи. О том, что это был дикий бунт, о том, что это была народная революция, о том, что было национально-освободительное движение, о том, что это было религиозное движение и много-много-много всего разного. Точно так же, как и Хмельницкий, который то воспринимается борцом за независимость Украины, или же предателем, который предал Украину России, или же хитрым политиком, или же деспотом. Тут можно много всего найти. Неаполитанский путешественник, историк в конце XVII века писал о Хмельницком. Знаменитой силой тела и хитростью ума, чтобы побороть шляхту, он вооружил крестьян. Снискав у них уважение и почет, он разрушал города, принуждал войска бежать, отвоевывал провинции, раз побитый снова побивал, вынужденный бежать сам вынуждал к бегству, словно тот Антей сам себя подталкивал вперед. Взбунтовавшись против короля, просил у него прощения, получив его, бунтовал вновь. Хотя и был в союзе с татарами, московитами, турками, он часто нарушал договоренности, при этом не изменял своему слову. Однако был он неблагодарен отчизне, потому что ускорил обещанную ей гибель, разрушил ее до основания. Человек без всякой религии, умер он без нее неупокоенным, потому что его бунтарский дух одна лишь смерть могла успокоить.
Ну, понятно, что это пишет человек, которому, с одной стороны, не симпатичен Хмельницкий, а с другой стороны, он признает его выдающиеся качества, хитрость, ум, энергию и видит противоречивость в его действиях. Когда то его побивают, он побивает сам, он договаривается с множеством, там, вот, с московитами, с татарами, с турками, нарушает договоры, но слово держит. То есть какая-то такая странная противоречивость. В романе Сенкевича «Огнем и мечом» Сенкевич совсем не симпатизирует Хмельницкому, скажем прямо. Но на первых же страницах романа герой спасает от смерти в степи какого-то человека, непонятно кого, который потом оказывается Хмельницким. И Сенкевич описывает его так. Это был мужчина в расцвете лет, среднего роста, в плечах широкий, почти исполинского телосложения, с поразительными чертами лица. Голову он имел огромную, кожу дряблую, очень загорелую, глаза черные и точно у татарина слегка раскосые. Узкий рот его обрамляли тонкие усы, по оконечьям расходившиеся широкими кистями. На мощном лице были написаны отвага и высокомерие. Тут совмещалось что-то притягательное и вместе с тем отталкивающее, гетманское достоинство, смешанное с татарской лукавостью, благожелательность и злость. И вот очень интересная вещь, что в обоих этих текстах совершенно разных, да, человека XVII века, современника и романиста XIX века, каждый из которых не симпатизирует Хмельницкому, еще раз говорю, но при этом видит в нем достоинство, силу, мощь, которые, безусловно, были у этого казацкого атамана, но действительно, очевидно, смешивались с совсем другими качествами. И вот Хмельницкий, который начал вроде бы просто добиваться возмещения для себя, оказался вождем казацкого бунта, а затем оказался вождем огромного народного бунта. То, что в 1948 году творилось на украинских землях, это, конечно, было очень страшно. С одной стороны, казаки вели войну, причем, в общем, довольно неожиданно после поражения десятилетней давности вдруг оказалось, что польское войско совершенно не может им противостоять. Хмельницкий одерживает несколько блистательных побед, в одной из которых погибает молодой сын коронного гетмана, который вел польское войско. Вдруг в следующей битве он захватывает в плен 2 гетманов и отдает их своим союзникам-татарам в плен, чтобы те получали за них выкуп. И вот тоже очень интересная вещь, что эти защитники православной веры идут воевать вместе с татарами, которые в этот момент их союзники. В тот момент, когда Хмельницкий блистательно продвигается вперед, умирает король Владислав IV. Бескоролевье, будут выборы. Пока выборы не произошли, и начинаются интриги, потому что разные силы поддерживают 2 главных кандидатов, 2 братьев покойного короля. И пока король не выбран, формально государство возглавляет канцлер Ежи Осолинский, хитрый очень дипломат, который начинает переговоры с восставшими. И вроде бы есть шанс на какое-то успокоение. Да, польское войско потерпело несколько сокрушительных поражений, теперь начинаются переговоры. Но здесь наружу вырвались те силы, которые уже не мог контролировать ни Хмельницкий, ни Осолинский. Во-первых, если еще своими казаками Хмельницкий мог обходиться, хотя тоже тут было все очень непросто, и, по крайней мере, в начале вот этих всех событий Хмельницкий должен был очень осторожно считаться с казацкой старшиной, с казацкой радой, то есть с собранием казаков. Позже все изменится. Но, во всяком случае, их он как-то контролирует. Но вот это огромное возмущение крестьян, горожан, ну, тех, кого называли презрительно чернью, оно оказывается страшным совершенно, кровавым, жутким. Всегда обычно говорится о том, какие зверства учиняли казаки в 1948 году. На самом деле, казаки тоже даром времени не тратили, и грабили, и убивали, и много чего делали. Но вот это вот простонародье, скажем так, примкнувшее к Хмельницкому, творит ужасающие вещи. Здесь очень сложно разобраться
где легенда, где страшные рассказы, где правда. Но совершенно понятно, что в этот момент вырезается огромное количество евреев, как минимум 300 еврейских общин на территории Украины прекратили свое существование. Есть описание всяких кошмарных ужасов, которые здесь творились. Насколько эти описания преувеличены или не преувеличены, сказать трудно, но ясно, что ужасы творились. Один из еврейских раввинов, который сам погибнет в этом всем кровавом водовороте, он провел такую очень характерную для еврейских каббалистов вещь, когда он посчитал цифровые значения разных букв, входивших в имя Хмельницкого, и пришел к выводу, что эти буквы соответствуют первым буквам фразы «Муки прихода Мессии наступают в мире». Еврейская религия предполагает ожидание прихода Мессии, а перед этим приходом Мессии, Спасителя, должны произойти всякие страшные, ужасающие ужасы, вот эти вот родовые муки перед появлением Спасителя. То есть ожидали, в общем, конца света. Не случайно, кстати, как раз в 1948 году, вроде бы в другой стране и далеко от Украины, но на самом деле в тех местах, где слышали о том, что происходит, в городе Измире, на территории Османской империи, молодой человек, которого звали Шабтай Цви, сначала еще только в кругу своих ближайших друзей и родственников говорит о том, что он мессия. А дальше это будет огромное мессианское движение, к которому присоединятся самые разные люди, которые будут верить в то, что этот молодой человек, Шабтай Цви, это действительно мессия. И то, что он появился как раз в тот год, когда творились все эти ужасы в Речи Посполитой, это, конечно, не случайно. При этом надо сказать, что евреи были далеко не единственной жертвой вот всего этого жуткого кровавого разгула. Еврейская традиция невероятно травмирована тем, что происходило в середине XVII века. Воспоминания об этом в какой-то мере сохраняются до сегодняшнего дня. До сих пор существует молитва, оплакивающая жертв Хмельниччины. В 1944 году, когда дедушка мой вместе с советской армией, капитан танковых войск советской армии, двигался по Украине, он был уже не молодой человек, он пошел добровольцем, он возглавлял газету армейскую. У него были хорошие отношения с генералом, который сказал ему, что хочет его представить к ордену Хмельницкого. Дедушка ему сказал, что он не может, как еврей, получать орден Хмельницкого, потому что это слишком страшные воспоминания для любого еврея. И его представили к ордену Красного Знамени. Удивительная такая история. На самом деле, помимо евреев, может быть, даже в большей степени, но это просто не настолько сильно зафиксировано в источниках, вырезали католиков, вырезали целые монастыри, убивали священников, потому что католики ассоциировались с властью поляков, с польскими магнатами, с наступлением на православную церковь. Украина была залита совершенно кровью. А с другой стороны, на эти ужасы был не менее ужасный ответ. И пока канцлер пытался проводить переговоры, начинает двигаться один из выдающихся магнатов, Иеремия Вишневецкий, как и многие такие вот богатые, знатные магнаты, вот так же, как в предпредыдущем поколении Константин Острожский, практически был правителем на своих землях. Точно так же, как Ерема Вишневецкий был тоже обладателем огромных богатств, огромной власти, практически собственного войска и желания сражаться с восставшими. Он проходит по восставшим территориям, вырезая там тоже вот все вокруг, сажая на кол, сжигая, убивая, выжигая целые деревни, потому что кто-то в этой деревне поддержал Хмельницкого. То есть вот на этот вал кровавый, который шел со стороны восставших, идет не менее жуткий вал, просто вот волна убийств, мучений, пыток со стороны тех, кто подавляет это восстание. Наталья Яковенко пишет: «Ураган слепой ненависти темного простонародья
пал на головы католического духовенства, шляхты и евреев-арендаторов, а воспитанный в 3 европейских университетах добрый христианин и образцовый рыцарь Ерема ответил на него такими же безоглядными расправами. И, в общем, точно так же, как Хмельницкий был не очень в силах остановить то, что творили люди, которые шли за ним, точно так же и польское государство было не очень в силах остановить то, что творил Еремей Вишневецкий, несмотря на то, что переговоры все-таки начались. И опять возвращаясь к Сенкевичу, естественно, это не исторический источник, это просто очень интересно, как такой взгляд польского интеллектуала XIX века. В романе «Огнем и мечом» Еремей Вишневецкий описан, почти как божество. На него вот действительно молятся его воины. Перед ним трепещут все мужики. Он благородный. Он молится сам, когда пытается принять решение, как ему действовать. Он все это творит ради спасения Польши. То есть он просто вот такой почти идеал. Сенкевич хороший был писатель. И не случайно Нобелевскую премию получил. Сенкевич пишет: «Можно было сказать, что по обоим берегам Днепра бродили одновременно 2 вампира. Один для шляхты, Хмельницкий, а другой для восставшего народа, князь Ерема. В народе говорили, что когда эти 2 льва столкнутся, то солнце затмится и реки заолеют». А дальше происходят тоже очень интересные и неоднозначные вещи. Заключается перемирие, заключается договор между польской короной и Хмельницким, довольно выгодный для казаков, возвращаются многие их вольности, увеличивается реестр и так далее. Хмельницкий приезжает в Киев, где его встречают с невероятным торжеством. Скорее всего, православное духовенство организовывает его въезд, и все это происходит так, как будто бы приезжает государь. Его проводят через золотые ворота, его встречают как государя. То есть совершенно явно его воспринимают как не просто как казацкого гетмана, а как правителя Украины. Вот к вопросу о рассуждениях некоторых историков местного разлива, которые говорят о том, что Украина появилась как государство только благодаря Владимиру Ильичу Ленину, можно сказать вот что запорожское войско при Хмельницком в общем было государством. Как ни странно, не было слова «украинское государство», безусловно. И запорожцы подчинялись сначала польскому королю, потом, как мы знаем, московскому царю. Но при этом вот эта вот организация войска с начальниками разных уровней, как бы с командирами разных уровней, с этими выборными должностями, она вот очень хорошо прослежена историками, как вот эта вот организация войска на глазах в конце 40-х, в начале 50-х годов, как она развивается в организацию уже государственную, когда все эти старосты, куренные, кошевые атаманы и так далее, они не только командуют войском, но они несут административные функции. Они управляют всеми, кто живет на той территории, которая им подчиняется. Они вершат суд. Хмельницкий явно воспринимается не просто как командующий, а как правитель. То есть вот это уникальная совершенно ситуация, как и многое в истории Речи Посполитой и Украины уникально. Вот это вот уникальная ситуация, когда из запорожского войска формируется и просто вот вырастает на глазах, вырастает государство. Но было совершенно понятно всем, включая Хмельницкого, что само по себе это государство удержаться не может. И здесь было несколько проблем. Во-первых, конечно, вот эти самые казацкие права и вольности, за которые они столько времени уже сражались и столько крови пролили, и своей, и чужой, они, конечно, Хмельницкому начинают мешать. Тоже очень хорошо видно, как сначала, в начале восстания, беспрерывно собирается казацкая рада, потом она собирается все реже, потом, если собираются, то только старшины, то есть элита. А под конец жизни Хмельницкого он практически никогда не советуется с Радой. Никто из старшин не знает, что думает Хмельницкий, только Иван Выговский, его секретарь и помощник, знает. То есть Хмельницкий, скажем, меньше чем за десятилетие,
укрепил свою власть. С точки зрения вольностей казацких это, конечно, очень прискорбная вещь. А вот если мы смотрим на этот процесс с точки зрения развития государственной власти, ну, то, в общем, да, это наводит на философские размышления о том, что даже те, кто восстают за свободу, быстро потом подчиняются правителям. Но здесь вот явное такое идет формирование государственной власти, и все более твердой. Хмельницкому приходилось все время думать о равновесии между разными группировками его окружавшими. С одной стороны, это были представители казацкой старшины, которые с самого начала были с ним. С другой стороны, это были шляхтичи, которые еще в начале восстания перешли на его сторону. С третьей стороны, это были люди, порожденные этим народным движением, чернью, так сказать, простонародьем. И все эти группировки находились в очень сложных, далеко не всегда дружественных отношениях друг с другом и очень по-разному относились к тому, что хотел делать Хмельницкий. Например, старшина, в общем, была готова идти на переговоры с Польшей. Шляхтичи не хотели этого, ну, просто потому что они же предали польского короля, ему не слишком этого хотелось. Ну, потом как-то подумали, что можно и договориться. Вот эти вот низовые командиры, скажем так, какой-нибудь Максим Кривонос жуткий, вот они ни на какие компромиссы не были готовы. Хмельницкому надо было как-то лавировать между ними, чем он и занимался довольно успешно. Но это была только часть его проблем. Потому что главной проблемой было, конечно, то, что он понимал, что без союзников, а в общем, если по-честному сказать, без покровителей, ему не устоять. Ему нужна была чья-то поддержка. В течение первых лет, до 1951 года, его основным союзником был крымский хан, ну и, соответственно, османский султан, как государь, которому подчинялся крымский хан. Татары ходили в бой вместе с казаками. Это создавало сложности, потому что вообще для крымского ханства главный источник дохода – это торговля рабами. И, соответственно, они хотели захватывать пленников каждый раз и везти их в Крым. Но там Хмельницкий вроде говорил, что православных не брать. Но ясно, что брали кого угодно. Точно так же, как ему было нелегко контролировать какого-нибудь Максима Кривоноса, так же ему было очень нелегко контролировать татарские отряды. А в 1951 году Ежи Осолинский вообще заключил союз с крымским ханом, пообещав ему огромные всякие уступки. И хан просто отказался воевать. А когда Хмельницкий кинулся к нему с возмущением, стал выяснять, в чем дело, то татары ушли с поля боя и его еще с собой увезли. Ну, потом отпустили. Но было, в общем, понятно, что это не очень такие вызывающие доверие союзники. Сложные союзники, скажем так. Конечно, у православного духовенства вызывало возмущение, что казаки, которые защищают православную веру, они объединяются, видите ли, с татарами безбожными. Есть замечательный текст, рассказывающий, как православный митрополит Гавриил упрекнул Хмельницкого в этом союзе с нехристианами, на что Хмельницкий сказал, что сам он знает, что людям православной христианской веры негоже иметь с бусурманами близкие отношения и союз. Только ведь нынче настало именно такое время поддерживать с бусурманами братство и единство, чтобы, дальше гениальное рассуждение, чтобы освободить святые Божьи церкви и православную христианскую веру из рук поляков и еретиков. То есть для него лучше объединиться с крымским ханом, но против польского короля. Вот все-таки это католическая шляхта – это его главный враг. И в начале 50-х годов, когда власть Хмельницкого на украинских землях очень сильна, но он ищет себе какого-то вот покровителя. И он отправляет несколько посольств в Стамбул, где ведутся переговоры. Там ужасно даже это была такая смешная легенда, что якобы из-за того, что султан Ибрагим отказался поддерживать Хмельницкого, что Хмельницкий, дескать, спровоцировал восстание, султана убили, а другой султан лучше вступал в лучшие отношения с казаками, потому что якобы его мать Турхан-Султан была русинкой, то есть украинкой. Это не доказано, но интересно, что такие вот ходили какие-то странные легенды. Но, во всяком случае, казацкие посольства приезжают в Стамбул и договариваются, уже, в общем, почти договорились о том, что Хмельницкий признает верховную власть султана и
будет ему служить, султан будет его защищать. Это может показаться совершенно странным и диким, если вспомнить все то, что до этого говорилось, вот там, как они защищали православную веру, как они с патриархом Феофаном говорили в 1620 году казаки. Но надо понять такую вещь, что на глазах у Хмельницкого, здесь же неподалеку, есть разные христианские княжества, чьи правители христиане, православные даже, которые являются вассалами султана, подчиняются ему, но сами управляют на своих территориях. Он вел с ними очень большие переговоры, его очень интересовали вот эти вот молдавские государства, и он просто вынудил буквально молдавского господаря выдать свою дочь за сына Хмельницкого, потому что с ними он тоже думал вот как-то объединиться. Ну, и с султаном вообще все почти дошло уже до союза. Уже султан как бы принял, согласился с этим. Но все-таки, так как одновременно вот и крымский хан, и султан вели переговоры с Польшей, и чувствовал Хмельницкий, что вот что-то не то он вот в начале 50-х, он сразу одновременно действует в нескольких направлениях. Он ведет переговоры с султаном. Точно так же пишет князю Трансильвании, что, мол, надеюсь на защиту и на помощь вашего государства. И в это же время он ведет переговоры с московским царем. С Москвой уже до этого несколько раз были переговоры, и уже при Хмельницком отправлялось посольство. Но в 1948 году, когда все началось, в Московском царстве было очень сложное положение. Молодой князь Алексей Михайлович, который совсем недавно, после смерти отца, взошел на престол, к тому же в Москве неспокойно, в Москве был бунт, какая-то непонятная ситуация. Всем ясно, что поддерживать казаков – это значит воевать с Польшей. И молодой царь еще на это не готов. Проходит несколько лет, Алексей Михайлович уже чувствует себя тверже на престоле, ситуация изменилась, и в 1952 году, когда начинаются переговоры, то он уже готов на союз с Хмельницким. Вот дальше начинается тоже очень интересная история о том, а на каких условиях должен был существовать этот союз. Когда я училась в школе, то во всех учебниках было написано, что произошло воссоединение Украины с Россией. То есть вот Украина и Россия когда-то были вместе, там в Киевской Руси. И вот украинский народ все мечтал, подвергался тройному гнету, социальному, национальному, религиозному, и просто жаждал объединиться с Россией. Само слово «воссоединение», конечно, абсолютно не историческое, но тут дело даже не в этом, а в том, что это, конечно, очень тоже сильная такая романтизация реальности. Есть отчет московских послов о том, что происходило в городе Переяславле, когда туда прибыли московские послы и сообщили, что Земский собор в Москве и царь решили принять предложение казаков и взять их под свою руку. И дальше якобы, то есть, вернее, не якобы, послы описывают, как Хмельницкий выходит к Раде, которую он давно уже не собирал к этому времени, и говорит, что у нас есть 4 варианта. Есть турецкий султан, с которым мы можем объединиться, есть крымский хан, мы можем вернуться под власть польского короля, или есть православный московский царь. И если верить послам, тут все казаки, все казачья старшина, все закричали, что «Люба, Люба, хотим только под власть Москвы», и все единогласно согласились. Там, во-первых, были представители далеко не всех полков казачьих, но дело даже не в этом, а в том, что хоть они и согласились, но похоже на то, что казаки, конечно, предполагали, что это будут такие, может быть, вассальные отношения при сохранении автономии, при сохранении прав этого запорожского войска, то есть при сохранении автономии Украины, которая будет просто пользоваться покровительством России. Николай Иванович Костомаров, он в XIX веке уже много чего понимал. Вместе с другими членами Кирилло-Мефодиевского общества киевского он мечтал о такой свободной федерации разных славянских народов. В российской истории для него интереснее всего были проявления вольности, Новгородская республика, вот такие вещи. И никаких иллюзий относительно самодержавной власти российской он не питал. И он писал:
Московская политика не допускала федеративного идеала, и присоединение Украины к московскому государству понимала не иначе, как в смысле превращения свободных казаков в царских. Казаки, скорее всего, понимали это, конечно, совершенно по-другому. Естественно, результатом вот этого соглашения становится война России с Польшей. Долго, с 1954 по 1967 год будет идти российско-польская война. В 1967 году русско-польская война закончится Андрусовским перемирием, очень полезным для России, по которому Россия получила левобережную Украину, получила Киев на 2 года, но, в общем, он остался уже надолго. Вот это вот соглашение сыграет очень большую роль в развитии России и в экономическом, и в культурном, и в плане контактов с Западом. Вот одним из таких организаторов и душой этого перемирия будет знаменитый западник XVII века Афанасий Ардын-Нащекин, который огромные силы приложил для того, чтобы Россия замирилась с Польшей, потому что он понимал необходимость разных контактов с Польшей. И это было очень полезно. Но для Украины, конечно, это была тяжелая вещь, потому что под владычеством Хмельницкого, какой бы он ни был, жестокий, такой, сякой, да, вот казацкие права ограничивал, раду собирал все меньше, но он держал под своим контролем украинские земли. И это было уже далеко не только Запорожье. Теперь получилось, что одна часть украинских земель вошла в состав московского государства, другая осталась в составе польского. И это, конечно, очень сильно повлияло на дальнейшее развитие этих земель. Для Польши это было очень тяжелое время, когда шла вот эта вот тяжкая война. Параллельно с этим Польша воевала несколько лет со Швецией. Вот этот знаменитый потоп, тоже описанный Сенкевичем. То есть это такое страшное было, тяжелое очень время. А казаки, в общем, тоже оказались, в какой-то мере дезориентированы и не совсем понимали, как им теперь действовать. В 1957 году Хмельницкий умирает. Перед смертью он заставляет старшин присягнуть своему сыну, который был совсем юным мальчиком, Юрию Хмельницкому, который должен был стать новым атаманом. То есть вот видно, как он продолжает действовать, в общем, как государь, который хочет передать наследство своему сыну. Еще один такой шанс совершенно особого развития, который был упущен. Юрий Хмельницкий еще молодой мальчик, регентом практически, реальным правителем становится Иван Выговский, тот самый секретарь, ближайший помощник Хмельницкого, очень умный, хитрый политик. И он начинает переговоры с Польшей о возвращении под власть Речи Посполитой. А не забудем, это время, когда еще идет русско-польская война. Тут все еще может перемениться. Иван Выговский и второй очень умный, интересный человек Юрий Немирич, человек, который прожил очень бурную, интересную жизнь, много лет был в Европе, тоже учился в разных университетах, перешел из православия в протестантскую веру, воевал в Европе, учился, потом вернулся в Украину, вернулся в православие. И вот два этих человека, Немирич и Выговский, ведут переговоры с Речью Посполитой. И в 1958 году, то есть через год после смерти Хмельницкого, они заключают годяческий договор с Польшей, который, вообще-то, если бы он был исполнен, то совершенно по-другому сложилась бы история Украины, история Польши, вообще история всей Восточной Европы. По этому договору украинские земли должны были вернуться под власть польской короны, но уже не так, как было раньше, а практически Речь Посполитая превращалась теперь не в федерацию 2 государств, Польши и Литвы, а 3. То есть Украина стала бы как отдельное государственное образование в составе Речи Посполитой. Договор был подписан, но так и не реализован. Большинство казаков восприняло это просто как возвращение под власть Польши. Вот нас панам, ляхам, католикам хотят продать. Вскоре после этого будет убит Немирич, еще через несколько лет будет убит Выговский, и этот шанс будет потерян. Вот опять хочу обратиться к тексту Натальи Яковенко, которая пишет:
Гибель Юрия Немирича и Ивана Выговского окончательно перечеркнула будущее Годячского соглашения. Хорошо разработанное теоретически, оно разбилось с одной стороны об анархию казацких низов, а с другой – о присущую им социальную антипатию к шляхетскому правопорядку. Как справедливо писал Николай Костомаров, украинцы продемонстрировали неспособность понять и оценить свершение мысли голов, стоявших выше уровня целого народа. Я не берусь судить, действительно ли настолько выдающимися мыслителями были эти два человека, но, во всяком случае, это был очень интересный вариант развития, совершенно отличающийся от того, что произошло потом. Значит, Годячское соглашение было похоронено вместе с его создателями. В 1967 году Андрусовское перемирие закрепило переход левобережной Украины к России. В этот момент уже происходит совершеннейший хаос, потому что казаки уже здесь сражаются все против всех. Кто-то служит московскому царю, кто-то служит польскому королю, кто-то договаривается с татарами. Гетманы сменяют один другого, мало кто здесь заканчивает жизнь естественной смертью. Регулярно складывается такая ситуация, когда в левобережной Украине есть свой гетман, который подчиняется Москве, а в правобережной есть свой гетман. И они еще сражаются друг с другом. При этом еще приходят татары, при этом грабежи, при этом убийства, при этом нападения. Ну, то есть вот эти годы, конечно, ужасающие совершенно. И, может быть, не менее страшные, чем там 48-й год с его вот этими кровавыми, жуткими расправами. При этом все больше и больше слабеет просто вот непосредственно казацкое войско. Вот такая интересная вещь. В разных учебниках по истории России как бы между делом одной строчкой говорится, что в 1977-1978 году русские войска совершали походы на Чигирин. Все, ну на какой-то там Чигирин. Я в течение долгого времени читала, вот я сама не понимала, что мне говорить своим ученикам. Ну, какой-то город, название ничего никому не говорит. Ну, ходили сюда, и что? Очевидно, потому что там с татарами сражались. Но на самом-то деле это не какой-то Чигирин. Это вот место, где была резиденция гетмана, который был таким символом казацкой независимости, вольности. И то, что сюда приходят, с одной стороны, русские войска, с другой стороны, татары осаждают Чигирин. И в конце концов он будет разрушен, и в 1978 году татары просто вот снесут его с лица земли. Все. Это, конечно, символическая вещь. И могла бы резиденция гетмана, ну, так и получится, что она в результате переедет в Батурин. Но этот символ очень сильный. То есть город, который в течение века был центром жизни запорожского войска, он вообще исчезает с лица земли. И дальше, после многочисленных столкновений между разными гетманами, между разными силами, в 1987 году московские войска арестовывают гетмана Ивана Самойловича, которого отправят в Сибирь. Это уже 1687 год. Формально правит уже Петр I, хотя фактически это время Софьи и ее фаворита Василия Голицына. И вот войска Василия Голицына окружают место, где собралась казацкая рада, и казаки, ну, как бы добровольно выбирают гетманом человека, на которого им указывают представители Москвы. Это был Иван Мазепа. Так начинается уже совершенно другой этап в истории Украины. Спасибо всем, благодаря кому стала возможна эта запись. Спасибо нашим спонсорам на YouTube, нашим патронам на Патреоне. Спасибо тем, кто поддерживает нас на платформе Boosty. Спасибо тем, кто сегодня не забыл поставить лайк, сделать репост и нажал на колокольчик, чтобы вам приходили сообщения о новых выпусках. И, конечно, хотелось бы узнать, что вы думаете о Хмельницком? Кто он для вас? Великий объединитель Украины и России? Предатель интересов Украины? Великий правитель? Кровавый убийца? Что вы об этом думаете? Очень надеюсь, что все комментарии будут корректные, без каких-либо оскорблений в адрес какого бы то ни было народа. Жду ваших комментариев. Счастливо!